Господу помолимся. Господи, помилуй. Владыко Вседержителю, Господи Иисусе Христе Боже наш, презри милости нас и соты человеколюбие Твое на вопль и стенание народа украинского скорби сущего. Вемы, Господи, яко грехами и беззакониями нашими прогневахом Твою благость, но милосердися и помилуй нас, не отврати лица Твое от нас, смятений и печали сущих, даруй нам всесильную благодать Твою, власти умудри, воинство наше мужеством укрепи, поспешествуй им во всем благопотребном, лишенные крова введи домы, плененные и избави, недугующие исцели, отчаянные утеши, на поле брани жизнь свою положивших, Твои сподоби и вся люди Твоя сохрани, от врага и супостата, молимся Тебе, Боже наш, да будут уши Твоим немлющие гласу моления нашего, не отврати лица Твоего от воздыханий наших, не остави Отечество наше, православный, подашь, Господи, вожделенный мир и спасение всем на Тя уповающим и призывающим имя Твое молитвами, преблагословенные Матери Твоей, Владычицы нашей Богородицы, Святого Крестителя и Просветителя нашего, великого и равноапостольного князя Владимира и всех святых земли нашей, Ты бы еси крепость и утверждение, помощь и победа, верно Тя уповающих, и Тебе славу воссылаем, с обезначальным Твоим Отцем и с Пресвятым Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь.